Керевництво профессионального футбольного клуба «Десна Партнер» змушило міську владу выконувати свои обетянки щодо реконструкции стадиона «Гагарина». Заступник президента клуба Катерина Мельник оприлюднила решение про закинчення судовой тяганины. Сегодня руководством футбольного клуба «Десна Партнер» было принято решение отозвать иск о требовании права аренды на стадион имени «Гагарина». Обосновано это тем, что Городские власти города Чернигова неоднократно заявляли о том, что готовы собственными силами, собственным финансированием привести стадион в порядок. Таким образом, руководство футбольного клуба решило пойти навстречу городским властям. И, соответственно, мы будем ждать результатов, будем ждать финансовых вложений, будем ждать активных действий от руководства стадиона и от городских властей по данному направлению. Наразе керівництво душны выступает с рядом пропозиций спортивную громадськості и администрации стадіону. Адже Алексей Савченко, переконаний, что все, что відбувається на головній спортивной арене Чернигова, має быть честным та прозорым. Футбольный клуб «Десна Партнер» инициирует создание на стадионе имени Гагарина общественного совета. В этот совет войдут представители всех спортивных организаций, размещенных в помещениях данного стадиона. Целью будет выполнение и контроль выполнения всех обязательств, которые были задекларированы властями города в отношении данного стадиона. Совет будет собираться один раз в месяц, и на заседании будет подводиться итог работы по каждому периоду. Будет, мы будем настаивать на том, чтобы нам предоставлялась информация о финансировании, и обязательно, чтобы предоставлялась информация по расходованию денежных средств. Соответственно, мы готовы предоставить свои площади, такие как интернет-сайт футбольного клуба «Десна», газета общественной организации «За Чернигов», для того, чтобы ознакомить всех горожан, всех спортсменов, всех заинтересованных о том, что делается на стадионе. Одно из главных и найважливіших задач профессионального футбольного клуба «Десна-Партнер» – жвавый развиток спорта на Черниговщине. Само тому клуб вносит еще до популяризации футболу. Руководство клуба выступает за популяризацию спорта и здорового образа жизни в городе Чернигове. С этой целью мы неоднократно выступали с предложением о проведении хотя бы некоторых футбольных матчей на нашем стадионе бесплатно. Но несмотря на то, что руководство стадиона, коммунальное предприятие, стадион имени Юрия Гагарина, получают достаточно крупные дотации из городского бюджета, также... Многие затраты по проведению матча, такие как охрана, пожарные, скорые, все, что необходимо, оплачиваться футбольным клубом. Несмотря на все это, руководство требует проведения платных матчей. Мы очень надеемся на дальнейшее взаимопонимание и все же будем, будем проводить футбольные матчи бесплатно, для того, чтобы все желающие могли прийти, посмотреть и поболеть за наш футбольный клуб. Також Катерина Мельник нагадала про те, що період трансферів та оновлення складу Десни вже закінчився. Тепер усім фанатам варто чекати нових, сподіваємось, приємних результатів від улюбленої футбольної команди.